Либо же, вообще, у меня есть тут особые, но особые это именно за э, стелс какие-то задачи мне выдают. То есть, вот я сейчас высший эшелон возьму, и скрытность у меня повысится просто в разы при этом. Ну, немножко по читерски вот со всеми этими предзаказовыми штучками играть, как мне кажется, ну, довольно просто все, иначе становится. То есть, к примеру, если я могу взять сейчас за 48 тысяч жилет, которые мне скрытность на единичку увеличит, то бесплатно мне дают там из-за предзаказа, который защиту увеличивает, о, не защиту, вернее, а скрытность увеличивает на 4. Но это просто ад и сатана. Слишком, слишком, слишком много бонусов он дает ботиночки можно там поменять, все это сказывается там на бесшумности передвижения и прочим, прочим, прочим. То есть, если тут полностью вкачаться в стелс, по итогу ты можешь просто как призрак проходить по всем левелам, там даже за спиной стоя у противника тебя фиг услышит. Можно поменять себе цвет очков, это ввели в основном, конечно, для мультиплеера, но в целом сказали, мол, ребят, хотите, веселитесь. И в компании можно тоже побегать с розовыми очками. Но самое интересное, это, конечно же, покупка оружия. Каждый пистолетик, который вы покупаете здесь, можно прокачать, поставить на него какой-нибудь лазерный целеуказатель, глушитель прицел и прочие прелести жизни. И помимо огромного количества пистолетов, здесь огромное количество винтовых, снайперов, дробовиков. На черном рынке можно купить оружие террористов. Тоже его, конечно, прокачивать там, в более пускай ограниченных масштабах. То есть можно полностью подстроиться под определенный стиль. Исполнение, прохождение игры И самое главное После того, как вы игру проходите Вы можете перепройти другие уровни Ну, те же самые уровни Абсолютно с другой тактикой К примеру, если вы проходили все по стелсу Как я обычно все делаю Потом вы берете и отводите душу Играя сугубо в...